В оперативных креслах чаще всего используются более дешевые механизмы. Это делается сознательно. Понятно, что те, кто покупает кресла для персонала, они тоже пытаются сэкономить, не секрет. Для директоров, для руководителей покупают более дорогие кресла, для персонала покупают более дешевые кресла. За счет чего достигается более низкая цена? За счет того, что сами по себе механизмы более простые, как правило, это топ-ганы, и еще эти топ-ганы, у них толщина металла все-таки поменьше, чем у мультиблока. То есть, допустим, там толщина 0,6-0,7 мм стали, вот вообще всей конструкции стальной, а у мультиблока это может миллиметр и больше. Соответственно, чем тоньше металл, тем больше вот в местах стыков там притирается, подскрипывает. Страшного в этом, в общем-то, ничего нет. Есть, продается силиконовая смазка, по-моему, графитовая, абсолютно спокойно можно подмазать, там мест скрепления не так, то есть мест скрипа не так много. Скрипит либо механизм там буквально в одном месте, сотрудники сервиса знают, либо в редких случаях бывает скрипит сочленение подлокотника и спинки. И то, и другое устраняется достаточно просто. На моей практике был случай, когда из 500 кресел, поставленных клиенту, 50 скрипело неимоверно, отправили службу сервиса, они там буквально за пару часов просто вот силиконовой смазкой смазали, и проблема решена. Ну, клиент хочет покупать кресло чуть дешевле. За это вот он, в общем-то, и получает себе некоторые проблемы, которые, повторюсь, успешно решаются в настоящее время. Спасибо.